Что, дорогие друзья, на что монахи тратят деньги? Настало все-таки время исповеди. Ну вот билет на поезд в районе 1000 рупий где-то. Потом купил $30, значит, чтобы купить непальскую визу на 2 недели, $30. 4000 поменял на непальские рупии. Плюс автобус сюда, до Варанаси. С Праяг Враджа у меня должен быть. С Праяг Враджа я купил за 70 рупий до Упадьяи. Здесь я окончательно сбился в расчетах. В общем, зачем-то вообще начал считать. Я же хотел рассказать, на что тратят деньги. Ну, вы поняли, на одежду, передвижение, еду.